Следующий сегодня на очереди на обзор. Это автомобиль, приехавший из Китая. Это Volkswagen Golf, 21 год. Это 8-е поколение. Здесь у нас под капотом уже стоит 1.4 мотор на бензине на 150 лошадиных сил. Машина на переднем приводе и в достаточно богатой комплектации Airline. Здесь у нас уже стоят светодиодные фары, сонары в круг. Есть даже боковые. Красивые 17-е диски. Бесключевой доступ. Комбинированный салон. Люк. Первый ряд имеет электропривод и подогрев сидений. И также водительская имеет память на 3 положения. Пробег автомобиля 48 тысяч. Полный мультируль. Здесь у нас есть адаптивный круиз, система экстренного торможения.